В первую очередь я хотел бы поздравить сегодня День Веры, Надежды, Любови, День Библиотекаря, День Переводчика. В общем, масса хороших событий, открытие очередного такого праздника православной прессы, православных средств массовой информации. Так что я с этим поздравляю. А что это должны знать журналисты? Должны знать журналисты и действовать действительно по благословению. І ті пути, которые розчитані на кожну категорію. Є не збитися з путіна. Чоловік іще своє, кожен сам іще путь к Господу. Йому допомагають. Хто йому допомагає? Священник допомагає, громада допомагає, Церковна сообщество допомагає. І СМІ. средства массовой информации. Для молодежи это должна быть подача современной, соответствующая молодежной стилистике. То, что молодежь, молодежь начинает искать путь. Да, есть некоторые с детства. Для более зрелого человека это подтверждение его верности избранного пути. Значит, формат должен быть такой, знаете, уравновешенный. Не гнаться, здесь не важно нация за сенсации. Помните, как вас учили журналистики, что если собака укусила человека, это не сенсация. Вот если человек собаку, это это сенсация. К сожалению, сегодня многие, особенно новостные СМИ, перенасыщены, ну, такими сенсациями, вот как когда человек кусает собаку. Важно это для жизни общества, не важно. Сегодня в эпоху перезагрузки мировой экономики, поиска социальных решений проблем, важно сберечь духовные ценности. Ценности, которые выработало человечество на протяжении своего существования. Самое главное, потому что в погоне за материальным благополучием, за деньгами, за бытом материальным, люди увлекаются этим, люди начинают терять то, что есть главное. Головне це путь к Богу. Головне це любов. Господня любов. Як знайти? А ви, журналісти, в соответствующих форми. Форми можуть бути різні. Головне не потеряти за формами содержания.